Да, все, я снимаю. Так, чё? Чё ты меня-то снимаешь? Ой. Костер снимать? Да, ну, можешь меня, можешь костер. Я сниму. Пытаемся развести костер в лесу. С помощью ножа. Ага. Так, черт. Щас. Так. Да. Сейчас с этой стороны будем пробовать. Там... На видео это так показывается, как будто бы ты тыкаешь это, как будто бы ты режешь эти бревна. А что, там не показывается искром? И показывается. Ну, Только так. они белые, они не оранжевые. Смотри, что с этой штукой. Давай. Вот. Да. Ну, Так. капец. О, костер. О, костер. Люди, посмотрите на это. Офигеть. Надо еще делать. Да, знаешь, как у меня глаза болят? От дыма? Тут, ребят, такой дым. Офигеть. Если бы сейчас были тут. Там муравьи, наверное, уже все сожглись. Ага. Вон огонек немножко дымится. Сними ближе. Только чтоб мой телефон не свалился. О, Ну это листок. Ну да, листок. Офигеть. Мы уже столько пытались, что все дрова потратили. Да. И уголь. Сейчас раздымится, должно раздымиться и загореться еще сильнее. Так. Уже ножик стал коричневым. Почему он стал коричневым? Это из-за огня. Его А он не взорвется так? взорвется. Да не взорвется. Я боюсь. Так, А ну-ка, ща. оно отвалилось? Да, только не... Где оно? Да, тут сейчас. А как ты будешь это делать потом? Да, ща, Что затухло вообще? Да. Оно просто не будет таким горячим, мы сейчас попробуем еще раз. А то вдруг оно там капец какое. Не, оно сейчас дымится и вроде бы сейчас должно загореться. Вот, ребята, смотрите, какой дым. Да, дым тут сильный. Офигеть! Фу! Вов, Дым. ты ж пересаживайся, чтобы... А! Тебе же глаза, наверное, капец как больно. Это не ветер, ребята, это дым, это не ветер. А! Кто подумает, что это ветер? Ну, могут подумать. Не знаю. Блин, сейчас бы если... Блин, что так камера трясется? Все. Так, Вов. Вы видите это? Ты прицепил нормально? Да, нормально. Нет, валится. Это хорошо, что оно не сюда в костер У отвалилось. тебя прям так руки Вов, показывают. дай мне, пожалуйста. Так, вот. Че, а ну-ка, ща. Зачем ты на максималку сделал? Вов, убери руку. Руки убери. Да, ты убери 2 руки. Вверх подними. Шо? Вот как ты так сидел? Молодец. На. Что ты делаешь? Ты потом посмотришь, как на видео, как у тебя штаны какие красивые. Ты что, хочешь увидеть мои штаны крутые? Да, блин, уже весь уголь мы спалили. Да. Зачем оно нам надо было? О, огонь. Видишь? Да. Вот огонь. Чуваки, офигеть. Сейчас так раздымится, я вам уверяю. Так. Вообще. Что такое? Ой, у меня глаза капец как болят.
у тебя на это показывается, как будто бы ты что-то режешь. На максималку не делать. Да, не знаю. Только, ну ты же смотри, чтоб костер хотя бы показывал. Да. Так, а ну-ка. Да, офигеть. Так. Вообще настолько маленький костер. Ну, блин, с Да не, помощью уже, ножа- смотри, уже разгоряется. Да-да. Это идея как распалить костер. Как полить костер, блин. Да мы ничего не сделали, как мы его тут запалим. Не, ну что, получается. Зачем мы только уголь взяли? Он уже разгорелся, белым стал. Да-да. А ну-ка, сейчас. О, прям телефон дымит. Не, ну с помощью ножа сделать костер хоть какой-то. Так. Вот, смотрите, какой костер. Докажите, клевый. Вов, поверь, был и получше. Ты сейчас бревно потушишь. Бревно потушишь. Оно и так черным уже стало. Я его пытаюсь разжечь. Да вон оно разжигается, вон. Да ты что? Ой, горячо. Смотри, что у меня. Ой, что ты снимаешь? У тебя такое угарное лицо. Где вы жопу? Снимай костер. Я снимаю. Вот он. Ой, мой велик, блин. Фу, блин. Черт, опять отпал. Опять отпало. Опять отпало. Да опять дым сюда. Дым, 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 меня так дым, Так, дым, ну сзади дым. люди. Ну ладно. Да что ты? Так. Вы что там зубы так угарно торчали? Мне надо будет скоро еще эти одевать. Брейки-то. У меня они есть, но я их не одеваю. Ты не меня снимай. Так я не тебя снимаю, я тебе костер снимаю. Эти синие, как Короче, блин, ну сделали хоть какой-то костер. Ага. Все, вырубай шарманку. Хорошо, ну можем вырубить, смотри. О, уже дымится. О, офигенно. А ну-ка, Посмотри, Ой, как это клево. смотри, что у меня, блин, с пальцами. Что? Что у тебя с пальцами? Да, А, у тебя это фигня тупорылая. Вырубать? Да, не вырубай. Ща вдруг получится что-то сделать, а ты только вырубил. Не, Блин, ну что, ну, потом смо- можно быстро А ну-ка, включить. смотри, наверх поставь. Сейчас Что? посмотри, наверх вот так поставь. Вот так. Да телефон сюда. Дай сюда. Смотри, вот поставь вот так вот, окей? На. Так, это ты ж снимаешь, да? Да. Окей. Блин, только этот дым летит. Ой, ты ёшкин матрёшка. Смотри. Ты как всегда на меня. А, теперь на меня. Ёшкин дым. А тебе колесо не взорвется от дыма? Колесо не... Колесо взорвалось бы от дыма. Ну, да, логично. Колесо взрывается от дыма. Ты, конечно, так объяснил. Глаза болят от дыма, да? Не то, что глаза, мне в нос и в рот это все. А мне только в рот. Повезло тебе. Так. Да, ну ты снимай костер, идиот. Я идиот. Потом приедем ножом. Потом приедем домой, я тебя этим ножом. Да, буду давай. лупасить. Давай, ну ёшкин. Да дебил.
Порывай. О, разгорается. Давай, Люди, чуваки, люди. давай еще одну. Вов, где наша еда? Почему Блядь. ты еду не купил? Где тут все? Дебил. Где тут все? Ай-ё. Все, ладно, беру. Хотя, будешь еще снимать или будешь? Ну давай поснимаем. Черт, у нас уголь закончился. Черт, он так разгорается, блядь. Что ты материшь? Кто тебе разрешал материться? О! Сука. Перестань материть. Да ну дебил, оно все на Не, меня. смотри, оно разгорается, чувак. Посмотри, оно разгорается. Это круто. Смотрите, как разгорается. Скажите, круто. Блять. Да хара материть. О, да. Дай, теле. На. Ты что даешь? У тебя весь телефон горячий. На. Блять. Ну спрячь это. Ты что, идиот? Ах, ты идиот. Я Посмотри на меня. Идиот. Я знал, что ты идиот. Я сука. Заткнись. Ты идиот, заткнись. Ну реально, ты идиот. Ладно, все затыкаюсь. Да черт так не видно ж. О, вот это угарно. Угарно. И куда она улетела? Да. Давай, Вов, еще раз так сделай. Блин, ай, глаза, ай, ёпта. Давай еще раз. Давай, Вов. Давай. Вов, давай последний раз. Ой, ты мне все. У меня штаны не загорятся. Штаны у тебя. У тебя не то, что штаны загорятся, ты весь загоришься. Блин, эту штуку надо втыкнуть. О. Ну, хоть какой-то огонь, да? Ай, да ну. Ладно, все. Вов. До свидос всем. Да, всем до свидания. Да. Ладно, все, до свидания.